Пошли буриться. Очень тонкий лед пока. В общем, некомфортно. Поставим сегодня 6 штучек. Поставим сегодня 6 штучек. Тут дырка вообще, блин. Опасненько это все. Очень опасно. О, тут лед потолще. Тут лед потолще, однако. Все, собираемся. Собираем основное. Вот он, дорогой. Нож и 6 поставушек. Раз, два, 6. Все остальное можно будет уже убирать. Так. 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 Надеваем ножи. Защиту на ножи. Рыбу забираем. Так. Отлично. Отлично. Вот так. Ну что, ставим. Да домой в путь дорогу. Так. Отлично. Ну что, берем корюшку. У меня их 8 штук сегодня хватает. Сегодня хватает корешки у меня. Так. Берем 2. Пошли ставить.
Ставим. Так, пошли к следующей. Точнее, берем следующую, пошли. Так. Пойду я за веточками схожу. За веточками. Вот так вот все это выглядит. Порыбачил я сегодня. Ну вот. Сейчас веточки расставим. И домой. Ой, какая благодать. Черт подери. Хорошо сегодня клевало. Но нам будет и сюда
Если пойдет еще что-нибудь такое крупное, типа снега, оставим здесь. Замечательно. Ну вот. Какая благодать. Все. Идем домой. Всем не хвоста, ни чешуи. До завтра.